Здравствуйте, друзья! Сегодня мы с вами распаковываем и посмотрим, как можно играть вот с такой игрой. Называется она «Чихающая овечка». Покупала в магазине Озон по акции. Итак, открываем. Итак, внутри нас ждет сама овечка, диски с травкой, которые будет есть наша овечка, и количество предметов, которые она будет съедать. По отзывам, диски быстро приходят в негодность, поэтому я планирую их дополнительно заламинировать. Овечка. Ну что, освобождаем ее. Итак, сама овечка. Мыльные пузыри. И куча инструкций на разных языках. Ну что, давайте поиграем с нашей овечкой. Для игры нам понадобится освободить фишки с травкой и разложить их перед нашей овечкой. Сделали лужок. И теперь возьмем мыльные пузыри. По инструкции мыльными пузырями нужно смазать вот эту сеточку у овечки. Мыльные пузыри нужно открыть. Здесь они из 3 частей состоят. Убрать защиту и закрутить обратно сеточку. А теперь с легким надавливанием мы должны смазать сеточку на овечке мыльными пузырями. Для овечки подходят любые мыльные пузыри любого производителя. Ну что, я обильно смазала. А теперь давайте поиграем. Для начала игры мы должны опустить боковые держатели. И ребенок достает одну из фишек. У меня овечка есть 4 брокколи. Нужно нажать 4 раза на голову овечки. Если овечка не чихнула, то ребенок оставляет карточку себе. Следующее. 1 морковка. Дальше. 1 сырок. 4 киви. 1, 2. Ура! По заявлению производителя, игра предназначена для детей от 4 лет, 2-4 игрока. Но для меня это лучшая игрушка для работы с неговорящими детьми. Посмотрите, как классно здесь можно отработать слова «дави», «пена», «дави», «дуй». Ведь что может быть лучше для ребенка игры с мыльными пузырями? Также мы с вами отработаем счет. 3 перчика, 3 раза дави, 1, 2, 3. А еще, когда овечка начнет чихать, мы можем с вами отработать этот звук. Пчи! 4 салата, дави, 1. Лети! Посмотрите, сколько простых глаголов можно отработать с такой классной игрой, которая... Это невероятный сюрпризный момент, который не надоест маленьким деткам. Конечно, если производитель заявляет 4+, то мы играем с этой игрой только под присмотром взрослых. Также эту игру можно использовать и в работе логопеда с более старшими детьми. Отрабатывать звуки, например, р, р, р. Отрабатывать звуки в слогах ол, ал, ул. Отрабатывать также можно и слова. И самое главное, мы с вами поработаем над развитием сильного речевого выдоха. Дуй! Ура! Вам понравилась эта игра? Если вам так же, как и мне, понравилась эта игра, понравился обзор на эту игру, то поддержите ее, пожалуйста, своим лайком и комментарием снизу. Спасибо за внимание. Ну а мы с чихающей овечкой говорим вам до свидания.